В декабре 2022 года президент РК подписал закон о восстановлении платежеспособности и банкротстве граждан Республики Казахстан. Министерством финансов был детально изучен международный опыт и выбраны именно те направления, которые с учетом экономики и менталитета наиболее приемлемы. Уже с 3 марта 2023 года казахстанцы смогут подать заявление на банкротство, решая тем самым вопросы с неподъемными долгами. Согласно требованиям закона, предусмотрены 3 вида процедур банкротства. Это первое – внесудебное банкротство, второе – судебное банкротство и третье – восстановление платежеспособности. Данные процедуры инициируются самими должниками. Внесудебное банкротство рассматривается через ЕГОВ, непосредственно по ИЦП должника. Вы можете подать самостоятельно перед банками второго уровня, микроорганизациями и коллекторными агентами. Условия такого банкротства – это чтобы сумма не превышала 5,5 миллионов тенге и чтобы задолжник не мог оплачивать сумму долга свыше 12 месяцев. Второе направление – судебное банкротство – подойдет тем, кто не подходит по условиям внесудебного банкротства. Например, у должника есть имущество. Что нужно знать при таком банкротстве? Что в ходе судебного процесса имущество должника реализуется на торгах. Назначается финансовый управляющий, оплата финансового управляющего производится за счет имущества 1 МЗП в месяц. Срок проведения такого банкротства 6 месяцев с продлением еще на 6 месяцев. Третий вид восстановления платежеспособности является, по сути, возможностью получения рассрочки на оплату долгов при наличии стабильного дохода. Восстановление платежеспособности рассматривается в суде. Непосредственно вы должны будете обратиться в суд с заявлением. Сумма от продажи имущества либо сдачи в аренду вашего имущества будет идти в счет погашения долга. Преимущество такой меры не будет присваиваться статус банкротства вам. Также не будет негативных последствий. То есть не будет финансового мониторинга в отношении вашего имущества и ваших доходов. Рассрочка до 5 лет по долгам. Не будет ограничений выезда за границу. Помощь финансового управляющего при разработке плана восстановления платежеспособности и возможность списания долга. В магазине «Домоцентр» к 8 марта вы можете приобрести подарочные сертификаты для милых дам, где они смогут сами выбрать все для отдыха и туризма, благоустройства жилья, облагораживания садового участка, товары для бани и еще много нужных и полезных товаров. Наш адрес – улица Тауель-Сыздык, 60А, телефон 624 71. Стоит добавить, списание долгов не осуществляется, если это долги по уплате алиментов или по возмещению вреда, причиненного жизни или здоровью. Граждане думают, что это какая-то кредитная амнистия. У кредитной амнистии нет никаких последствий. Долг списывается, взамен должнику никаких ограничений не устанавливается. По закону о банкротстве есть существенные ограничения. Граждане должны понимать, что из-за незначительной суммы долга в 200-300 тысяч тенге банкротиться не совсем разумный шаг. Если через год-два человеку потребуются заемные средства, банк откажет по закону. Также граждане не должны забывать последствия такого банкротства. Запрещается 5 лет получать займы в банках второго уровня и в микрофинансовых организациях. Повторное банкротство возможно только по истечении 7 лет. Самое главное, что будет осуществляться контроль, мониторинг приобретенного имущества в течение 3 лет после банкротства. Всем жителям района Алтай рекомендую обращаться в налоговое управление за рекомендацией, не бояться этой процедуры. Обращайтесь, получайте бесплатную консультацию и проходите данную процедуру. По оценке Министерства финансов Республики Казахстан, избавиться от долгов с помощью норм нового закона смогут более 1 миллиона жителей страны. Ирина Островская для программы «24 часа».